Закроем дверь, чтобы улучшить тягу внутри топки, и чтобы дым нас не беспокоил. И дадим печи разжечься. Скоро вернемся. Как вы можете заметить, немного запотело стекло. Нет смысла особо пугаться. Просто сегодня мы снимаем, получается, 7 мая, и в Питере пошел снег сегодня. Поэтому влажность воздуха очень большая, а температура около 0. Поэтому, собственно, мы и можем наблюдать сейчас такой эффект. Ну ничего, сейчас просохнет немножко дымоход, пробьется воздушная пробка, и горение продолжится, как ничего не бывало.